कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद वृंदावन ओके लास्ट आई गेट लास्ट कंटेल हरि कथा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 गौरांग जय अनिताय गौरांग नित्ताय गौरांग जय नित्ताय गौरांग नित्ताय गौरांग जय नित्ताय गौरांग जय सच्चिदानंदन जय गौर हरि जय सच्चिदानंदन जय गौर हरि हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल नित्ताय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल श्री गुरुदेव की जय बोल श्री प्रभुपाद की जय You have 10 minute class, okay? You 10 minutes, you 10 minutes. This about this Kartik month, what is the going here, class Harikatha is going here, okay? Mm-hmm. After class, 10 minutes. Mm-hmm. Radharam, you also want to give class? No.
ओके हरे कृष्णा बोले श्री गुरुदेव की जय बोले श्री प्रभुपाद की जय बोले श्री भक्तिवेदांत नारायण गोस्वामी महाराज की जय गौर हरि की जय राधा दामोदर व्रत की बोले श्री बोले ऊर्जा व्रत की जय बोले श्याम श्याम सुंदर राधा रानी की जय जय ओके गौर ओके सुगुरुदेव की जय ओके हरे कृष्णा बोले गुरुदेव की हरि बोल यू कैन टेल यू नो दिस मंथ इज द वेरी वेरी ऑस्पिशियस दिस मंथ ये वेरी वेरी ऑस्पिशियस एवरी ईयर होल वॉल पीपल दे आर केम टू दिस ब्रजमंडल दे आर डूइंग टू परिक्रमा ये होल वॉल पीपल बट दिस टाइम विद द करुणा ये सो सो मेनी डिवोटीज दे कैन If they are what, they cannot came to this Vrindavan Dham. Still some devotee here, you know, you are trying to do this parikrama. So you can stay to Russia by mindly you try to doing the parikrama. Okay, by mindly you can do the parikrama. You know, before I tell one story, are you remembering how he offering this sweet rice, you know, and where, last time I yes. told this story. Tell yeah. Yes, maybe not. Not maybe not last. Maybe not previously, but I remember about poor Brahman and Narayana came with Lakshmi. This story, yes, about Kheer. Mm-hmm. Yeah, Kheer. So telling, you know, they are telling. If you, you know, this is the bhakti, such a thing. If you mindly, if also doing, you can stay in Russia. You mindly, if you doing parikrama. Yeah, doing mindly parikrama, you also get also same fruit when somebody is staying in dham and doing parikrama, you can get all this fruit. So this story, you know, how this Brahman is a very poor person. He wants doing so much service, but he have no money. Now he think, how can I do service? One day he listening Harikatha. Yeah, one day he listening Harikatha. He heard some sadhu telling, if you have nothing, if you are mindly also offering something to Krishna, Lord, he accepts. Why? He is a very, very merciful person. Oh, okay. I try to mindly, I can worship to deity. Now, every day he sit down, mindly make temple, mindly establish this throne, mindly doing abhishek to Lord, you know, mindly he do decorate. One day he thinking, no, today I want to very nicely doing service, you know, very nicely I try to service. Then he mindly very nice temple and this throne very golden and he established in Lakshmi Narayan. Now he want, today I want to offering to sweet rice in golden pot. Yeah. Now he make very kaju, pista, he food and very nice ghee and make very sweet rice, you know, by this golden pot he want offer to Narayan. But this is the rule, when you offering something, if first you can do taste. Taste meaning, if so much heart, you cannot offering, yeah? Now you want to do taste. This is the heart, not this is the cold. But when he put this finger is burnt. But then he think, oh, today I cannot offer to, you know, this meditation is broken, this meditation. Yeah, broken, then there is nothing there. But this finger is the burnt, this finger, yeah? Now he's the weeping, oh, today I cannot offer to anything, Narayan. Narayan is today hungry. Now weeping, this Vaikuntha, Narayan is the smiling. Then Lakshmi asking, Prabhu, why are you smiling? Then he's telling this all story, well, oh, you are this material world staying very nice devotee. Well, yes, I want to take darshan to him. Well, okay, in the back of Garuda, he came here. Then he saw this devotee weeping. And this devotee, he kept this back of this Garuda, then he take to Vaikuntha. That meaning, if you are stay in where? In Russia. Yeah. But if you remembering all pastime, all this Brajmandal, all places, mindly offering obeisances, mindly you can remembering, you also got fruit also. So you are try to stay in Russia mindly, you can doing parikrama with us, this Brajmandal parikrama.
telling? Сейчас очень благоприятный месяц Картика. Обычно в Картику преданные со всего мира. Also telling this Kartik month is very very auspicious. Why? This Kartik month worshiper deity the Srimati Radharani Kartika, sorry. Urjavat, Niyam, Svay, I'm telling many, many names they are telling. Radharani, she is so merciful. And if it is little bit doing something for Radharani, during this month, Radharani became happy and she gave to your bhakti. Why Radharani is very, very merciful? Yeah. Сейчас очень благоприятный месяц Картика. Гурудев ранее рассказывал, что это месяц, посвященный Шримати Радарани, потому что она дочь Киртики, поэтому месяц называется Картика. Кроме того, это месяц Дамодара, и Гурудев ранее объяснял, что ранее, если... Сейчас просто Гурудев говорит и перебивается, что этот месяц называется Дамодара, потому что Кришна поклоняется любви как матери Яшоды, так и самой Шримати Радарани. Этот месяц называется Урджаврата, потому что покровительствующее божество — это Урджешвари, то есть обладательница всей шакти, всей энергии Шримати Радарани. Также этот месяц называется Нияма Сева, потому что мы следуем правым предписаниям более усиленно, чтобы обрести больше блага. Нет, тяжело так говорить, когда Вринда там на фоне. Гурудев. I can translate because I heard Vrinda, so my voice and her voice, I can translate. Oh, Vrinda, your voice is going here. Okay. Tell. И поэтому Картика — это очень благоприятный месяц, потому что божество этого месяца сама Шримати Радарани, и она очень милосердна. Гурудев ранее рассказывал, что если мы хотя бы немножко усилим свой баджан в месяц Картика, мы обретем огромный плод. И ранее каждый год преданные со всего мира приезжали, чтобы совершить враджа мандалу парикраму. Но сейчас из-за коронавируса это невозможно для большинства. Кто находится в Индии, но большинство находится в своих странах, как мы, например, в России. Что же делать? Гурудев говорит, что ничего страшного в этом нет. Даже если мы находимся здесь, в России, мы все равно мысленно можем совершать парикраму, мысленно памятовать места, лилы, и обретем благо, как если бы мы действительно посетили враджа мандалу, поскольку мана сисева, служение в уме, очень могущественно. В подтверждение этого Гурудев приводит одну историю. Жил-был бедный браман, у которого ничего не было, и он толком ничего не мог предложить Господу. Но однажды в Харикатхе он услышал, что можно даже в уме предлагать нечто Господу, и Господь примет, потому что он очень милостивый. Браман очень обрадовался. И тогда он начал каждый день в уме с любовью служить Господу. Он возводил для него храм, создавал в уме, это все было в уме, создавал золотую асану, сиденье, приглашал Лакшминараяну, своих божеств, которым он поклонялся, омывал им стопы, предлагал просад, предлагал гирлянды. И так он служил каждый день. И однажды он решил, вот сегодня я хочу послужить максимально хорошо, особенно удовлетворить Господа. И он решил предложить кхир, сладкий рис в золотом горшочке. Он мысленно приготовил сладкий кхир, украсил его фисташками, украсил кешью, поместил в золотой горшочек. И захотел уже предлагать, но Гурудев объясняет, что прежде чем предлагать, мы должны убедиться в том, что это подношение пригодное, что оно не слишком холодное, не слишком горячее, поскольку слишком горячее нельзя предлагать Господу, он может обжечь свои ручки и губы. И поэтому браман, чтобы понять, что кхир достаточной температуры, не слишком горячий, не слишком холодный, опустил свой палец мысленно в кхир, который он мысленно приготовил. И внезапно его медитация прервалась, потому что в своей медитации он начал подавать слишком сладкий, слишком горячий кхир Господу и обжег свой палец. Все это было мысленно. То есть на самом деле он ничего не готовил, но он так глубоко погрузился в медитацию, что когда он погрузил свой палец мысленно в этот горячий кхир, палец обжегся на самом деле. То есть его медитация прервалась от ощущения боли. Он посмотрел на палец и увидел, что его палец красный от того, что кхир очень горячий. И браман заплакал. Поскольку медитация прервалась, кхир был очень горячим. Он подумал, неужели Господь сегодня не попробует никакое подношение? Неужели Нараяна сегодня будет голодным? И он плакал. Он сокрушался от того, что не может послужить Господу. А Нараяна все это созерцал на Вайкунтхе. И он начал улыбаться. Лакшми это заметила и спросила, Господь, почему ты улыбаешься?
Нараяна рассказал эту историю, что у него на земле есть преданный, бедный браман, у которого ничего нет. Но он решил предложить Кхиру, Кхир оказался очень горячим, и браман теперь сокрушается, что ничего не может предложить Господу. Лакшми сказала: «У тебя такой преданный? Давай спустимся, я хочу посмотреть на него». И тогда Лакшми и Нараяна сели на Гаруду, спустились вниз и забрали этого преданного прямо на Вайкунху. Благодаря чему? Просто потому, что он служил в уме, совершал манасисеву. Он физически ничего не делал на физическом плане. Поэтому Гурудев объясняет на примере этой истории, что даже если мы сейчас находимся в России, в других странах, ничего страшного. Мы можем также мысленно проходить парикраму, памятовать святые места, вспоминать о тех лилах, божественных играх, которые проходили в этих местах, и обрести такое же благо, как если бы мы действительно посетили Враджа Мандалу. Гурудев, no voice. Okay, okay. Okay, okay. So you don't think, no need coming to Braja Mandala Parikrama and staying in Russia and listening Harikatha, then you can get suitable. No. This is the, you know, Krishna, Narada, he asks to Krishna, he two benediction. He asks to Krishna, you know, two benediction. One benediction is the, yeah. If somebody listening this Harikatha, he not become any satisfied, you know. When listening Harikatha, oh, I want more, more, more. Why I have to listen to? More, more. Another benediction is the, where you did this sweet pastime, if somebody guidance of a Vaishnavas, if go there and sit down listening Harikatha and their food dust is smashed this body, one day this all pastime manifested his heart. One day this all unearth is the mood, move this from this heart. So Krishna, Narada, he asked two benediction to Krishna. So Krishna, he gave this benediction to Narada, yeah. And where you are going now, this place is the so glorious. Gurudev is telling, this is a very, very powerful place. Why? Krishna, he did there very sweet pastime. Still same food dust now, still there now. So when somebody going to parikrama, take their touch and do prada. Here also, so many Vaishnavas, they are take darshan of Vaishnavas. Direct they are listening to Harikatha, you know, this is the some special food. But you don't think no need to go Vrindavan. You can sit our house and listening Harikatha and meditate. Yeah, no, necessary to come. Означает ли это, что нам не нужно приезжать во Вриндаван? Если мы можем мысленно совершать парикраму, памятовать у себя дома в России, значит ли это, что приезжать на парикраму не нужно? Нет, приезжать на парикраму нужно. Дело в том, что Нарада получил от Кришны два особых благословения. Первое благословение. Харикатхой невозможно присытиться. Сколько бы мы ее ни слушали, хочется больше и больше внимать повествованиям о Господе. И второе благословение. Если кто-то посетит места игр Господа под руководством вайшнавов, послушает из уст вайшнавов игры, которые проходили в этих местах, и умастит свое тело пылью этих святых мест, то такая личность очистится от всех анат, от всего неблагоприятного в сердце и обретет Кришна-прему. Поэтому не нужно думать, что достаточно просто дома находиться, дома слушать катху и медитировать. Нет, приезжать все-таки нужно, потому что святые места, объяснял Гурудев Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж, очень могущественны, их пыль очень могущественна. Кроме того, на парикраме мы получаем даршан многих вайшнавов, напрямую слушаем от них харикатху. В этом есть особое благо, поэтому не думайте, что просто можно оставаться теперь дома и дома медитировать. Приезжать все равно нужно. Okay. Next year you are everybody try coming this Brajamandala Parikrama. Okay? Can tell? Поэтому на следующий год постарайтесь, пожалуйста, все приехать на Брajamandala Parikrama. Now little ruble, even little ruble now you try to save. Сейчас, поскольку мы никогда не ездим, есть прекрасная возможность сэкономить, начать откладывать и уже копить на следующую картику. And also, you know, when keep something little safe, always you thinking to Vrindavan, oh, I will go to Vrindavan, I will go to Vrindavan, I will go to Vrindavan. Your mind always thinking to Vrindavan, Vrindavan, always. И кроме того, когда мы копим, откладываем на парикраму, мы постоянно думаем, вот еще немножко поднакопил, скоро пойду на картику, а вот еще немножко, я уже ближе к своей парикраме. То есть так, когда мы совершаем усилия, копим на поездку, наш ум постоянно погружен в мысли о Врадже.
Harsha? Hare Krishna. So, you know, now you are staying in Vrindavan. You are always now going to different places. Now you will go to different places and doing parikrama, you know, different places. So, first you went to Yamuna Nadi, you know, take to Sankalpa. Oh, Yamuna, he gave mercy to us. 1 month, you can nicely do to parikrama. But who is the Yamuna? Like Yamuna, he is not ordinary river. Telling herself with the Visakha, he also Kalindi, he also Visakha. You know, she is the very nearest, dearest to Sri Radharani and Krishna. So only mercy of Visakha, you know, then you can easily enter this Radha Krishna sweet pastime. So how this Yamuna is the manifested Yamuna Nadi. You know, one day Krishna, he hear this own glories, listening his own, you know, katha, one kirtan, very nice kirtan, one day he listening his own glory. You are listening, then by this body, you know, manifested this prem. And the prem, then this body sweating. You know, this body is sweating. When it's sweating, Mother Yashoda, this eyes, put the eye, you know, the kajal, you know, the kajal he put. So when this sweating touch this kajal, then he became black. And when the flowing, he touch this cheek and touch this chest and touch this lotus feet. And when he became flowing, then he is the Yamuna Patrani. So telling Chidananda Bhanu Sadananda Sunu Param Prema Gatri Aghanam Lavetri. So he is the not ordinary, he is Yamuna, you know. See the all kind of suffering the move, all kind of sinful is the move. He gave to Krishna Bhakti. And when Radha Krishna Prem became melted, he flowing this Yamuna Nadi. So Yamuna is the very, very powerful, you know, so Yamuna. Krishna always doing this sweet pastime. Yeah? He doing very sweet pastime. So the mercy of Yamuna, you can easily enter this Krishna's pastime. So first day he went to Yamuna, Bisram Ghat, Kesi Ghat, doing Achman and doing Sankalpa. So our parikrama became successful. And the first day you are went there. Так, начинается наша виртуальная парикрама. Сначала мы с вами отправляемся на Ямуну. Это очень важное место, и начинаем мы нашу парикраму именно с Ямуны. Мы принимаем там санкалпу, даем обет, и мы молим Ямуну о милости, чтобы по ее милости для нас картика прошла благоприятно, чтобы мы смогли должным образом провести этот месяц. Почему же мы вначале обращаемся за помощью к Ямуне? Ямуна — это не просто река. Ямуна — это Калинди, Вишакха, она дорогая спутница Рады Кришны. И по ее милости можно войти в игры Рады Кришны. Как же появилась Ямуна? Однажды Кришна услышал киртан, где прославляется он сам, где прославляется его качество. И према наполнила сердце Кришны. Один из признаков премы — это проявление пота. И Кришна начал немножко содрогаться от переполняющих его эмоций и начал потеть. Капелька пота начала стекать у него по лбу и коснулась его лотосных глаз. А мама Ишода подводит Кришне глаза каджалом, то есть черной подводкой. И струйка пота, смешиваясь с каджалом, стала черной и потекла дальше. Она коснулась лотосной груди Кришны, затем стекла ниже, коснулась его лотосных стоп и потекла дальше. И вот так появилась Ямуна. То есть Ямуна — это не просто вода, она как бы берет свое начало в самом Кришне, который переполнен признаками премы, любви к самому себе. Кроме того, о Ямуне говорится, чит ананда бхано, она устраняет все виды грехов, устраняет все виды страданий и дарует нам Кришна Бхакти. Ямуна — это жидкая према, жидкая любовь Рады Кришне. И кроме того, Кришна всегда являет свои лилы, божественные развлечения в водах Ямуны, поэтому она очень особенно дорога для нас. Поэтому нашу парикру мы начинаем с Ямуны, мы посещаем Вишрам Гат, Кеши Гат, совершаем Цанкалку, то есть даем обет, и молим Ямуну о милости, о том, чтобы картика для нас прошла благоприятно. Could have no voice. Okay. Yes, now it's okay. Harsha? Mm-hmm. Yeah. So now here is the so many Harikatha is the going here.
You know, like this Harikatha of Ganges flowing here. You know, many times Harikatha and Damodar Ashtag listening and whole day you are going many, many places, you know, they are listening Harikatha. Evening time also listening Harikatha and this Arati, Kirtan, dancing, you know. Here is the completely, you know, the flowing, the overflow of this Krishna Bhakti Ras here, overflow, you know. So who is the stay here? They are taking all enjoy. You know? They are taking all enjoy. So next year, you are everybody coming and take also this enjoy. Так, Гурудев нас всех дразнит. Он говорит, что тут Харикатха течет просто как потоки Ганги. Утром Харикатха обсуждается Дамодараштака, днем Харикатха, парикрама, вечером Харикатха, киртан, арати, танцы, веселье. Говорит, здесь так прекрасно, и все, кто сейчас находится в Дхаме, они очень счастливы. Увидев выражение моего лица, Гурудев говорит, что на следующий год вы тоже приезжаете и тоже сможете все это испытать. Yeah. So first day, you know, first day he went to Imlitala. Yeah. Imlitala is such a place, you know. This Imlitala is the so much glory of our for our Gaudiya Vaishnava. So much glory of this Imlitala. Yeah. How Krishna he doing perform this Rasa Lila, how Radharani became man, how Sri Al Brajagopi became so bhagyamad. You are very, very fortunate. Why? Krishna, he gave to so much love, affection to us, you know. Gave, but all gopi there, you know, saw Krishna only with us, nobody with. But only Radharani saw Krishna also with Braj gopis and Krishna also with me. Then Radharani became sulky mood. And then Radharani, she left this Rasrila. Then Krishna, when saw Radharani, she left. Then Krishna became disturbed. So without Radharani, she the Raseswari. Without Radharani, impossible this Rasrila. So Krishna, you know, he went to one Punja, he changed this body. Now Krishna, he takes the form of one Shyama Sakhi, you know, form of a Shyama Sakhi. And Krishna telling, oh, you are two person, you can go to searching to Krishna. Then Krishna casts to hand of Radharani. Yeah, Radharani don't understand. Then Krishna, he takes to Srimati Radharani, one Punja, and is doing very nice decorate in the flower. Then all gopis, they are coming searching where is the Krishna. When Krishna heard, listening his sound, then telling, oh Radhe, very quickly can left that place. Why? If Radha, all Braj Gopi, if you saw, only I am bringing you, only with you I am. Then they are become sulky mood. Then after you are doing Maharas, then this Maharas is the impossible. Then Radharani thinking, oh, what I did, this is the not a good thing, you know. I think wrong. Why? This is Braj Gopi. Who is this Braj Gopi? They are my expansion, this Braj Gopi. Yeah? My expansion of this Braj Gopi. But they are weeping, feeling so much separation. Now only Krishna, with Krishna I am alone and take this all enjoy. This is not a good thing, you know. What I did, this is the wrong thing I did. Then Krishna really very quickly left this place. Radharani thinking, if I become a little bit crooked, that Krishna tried to pacify, then all Braj Gopi coming here. Together doing Rasa-lila. Yes? Now Radharani became crooked. Well, I cannot walk. If you want, left that place, you can carry me your shoulder. Well, okay, you can sit my shoulder. Then Krishna also left Radharani. He went. Where went? He came to Imlitala. Yes? He came to Imlitala. Now Krishna, he thinking Srimati Radharani, Radha, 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 Radha. Now Krishna color become changed. Now he became golden color now. Yeah, golden color. So when all Braj Gopi searching, where Krishna, where Krishna? When came this Imlitala, then he saw, oh, this picture, okay. This color, this cloth also okay. This flute, only this color he became changed. Radharani say, understand. Krishna thinking to me. Now he has changed this own color. Yeah, he changed this own color. He the complete observed me. Then Radharani touched to Krishna and he take this, you know, this color. When take this color, then and mood, then again Krishna can make the consciousness. Now he Krishna is the thinking, oh, I am in the,
you know, embodiment of all ras, all Ved, Puran telling, I am the full of ras, you know, I am enjoy Sachidananda, you know, always I am Ananda. But today when I observe to Srimad Radharani's mood, thinking today, realizing some new happiness, you know, new happiness, this happiness, never I realize in my life, must Radharani Prem have something, you know, something the Prem of Srimad Radharani. That time he thinking, must this Kali Yuga, I am take the color and mood of Radharani and coming to Sikh home of Sri Sachinandana Gaurahari. Yeah, coming to Sachinandana Gaurahari, I am realizing this mood. Yeah, I am realizing to this mood. So Krishna, he that time he take bow. Yeah, so this is this place, Rimitala place is the, you know, Mahaprabhu, he the glory of Radharani, he understands there. What is the glory of Radharani? So Gurudev telling, you are always Rupanuga, you know, Rupanuga. What is the meaning of Rupanuga? He is the following Rupa Manjari. Yes, following Rupa Manjari. What is the mood? His mood is the always he is the staying side of Radharani, you know, not Krishna side. There are three kinds of gopi, Tatastha, Sopakya, Vipakya. Yeah, who is the Tatastha? They are also take side of Radharani, side of Krishna. You know, Lalita Vishaka like this. And who is the Vipakya, anti? They are only there like to Chandravali party. They are only Krishna. But with the side of Radharani, you know, they are always, when Radharani happy, they are happy. But Radharani, they become upset. They are become upset. They are take side of Srimati Radharani. So Radharani, so now this is, they're with the Rupanuga, they're not thinking, oh, Radharani thinking to Krishna, he become her color changeable. No, Krishna is thinking to Srimati Radharani, you know. So this is immediately like Krishna is thinking to Radharani, he color become changed there. Meaning, here is the glory of whom? Glory of Srimati Radharani. Yeah, glory of Radharani. So our temple, so Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj, so he established this wide deity, you know, why he established this wide deity, why? This wide deity, meaning there are three person, there are three deity, Radharani herself, golden color, and Krishna also thinking to Radharani, now is the golden color. And Chaitanya Mahaprabhu, Krishna himself, take mood and color of Srimati Radharani and came this material world. So this three is the complete, they are glory of Srimati Radharani, yeah? So there are three deity. So this Imritala is the what is glory of our Gauriya Vaishnava, glory of Srimati Radharani. Далее мы отправляемся в Имриталу. Это очень важное место для нас, для всех Гаудия Вайшнава, потому что в этом месте проявляется слава Шримати Радхарани. Какая лила связана с этим местом? Кришна являл танец расы, раса лилу. И тогда Радхарани явила свой ревнивый гнев. Почему? Потому что все гопи начали проявлять саубагья мат, то есть немножечко были опьянены своей удачей, потому что каждая гопи думала, что Кришна только с ней. Она не видела, что Кришна с кем-то еще. Ей казалось, что Кришна только со мной, только обо мне он заботится. И поэтому каждая гопи немножко возгордилась своим положением. А Радхарани видела, что Кришна и с ней, и со всеми остальными. И она проявила ревнивый гнев и покинула танец расы. Но Радхарани Расешвари, без нее танец расы невозможен. Поэтому Кришна тоже вслед за Радхарани покинул танец расы. Он принял облик Шьямасаки, сказал гопи в облике Шьямасаки девушке, давайте искать Кришну подвое. Под этим предлогом он взял Радхарани за руку и вел в сторону. Привел ее в кунду и начал там, в кунджу, и начал ей служить, украшать своими цветами, своими руками ее цветами. И в это время они услышали шаги, они услышали звуки того, что гопи приближаются. И Кришна сказал Радхарани, мы должны скорее уйти отсюда. Почему? Кришна понимал, что если гопи застанут Раду и Кришну наедине, они начнут ревновать. И если они начнут ревновать Радхарани Кришне, то Махараса, то есть великий танец расы, будет невозможен. А Радхарани думала по-другому. Она понимала, что гопи — это ее кая-вьюхи, ее проявление. И она сопереживала им. Она думала, я сейчас здесь с Кришной, мне хорошо. Но гопи страдают в разлуке с Кришной. Как же я могу так с ними поступать? Как я могу повергать их в эту боль разлуки со Шри Кришной? Поэтому я должна сделать такой как бы ход, небольшой как бы придумку сделать, чтобы задержаться на этом месте. Она сказала Кришне, о, Кришна, я так устала, я не могу больше идти.
Не мог ли ты понести меня? Кришна тогда согласился, предложил ей взобраться на плечи Кришны, и в это время он исчез. И Радхарани осталась одна, и гопи потом ее нашли. Куда же отправился Кришна, когда он оставил Шримати Радхарани? Он отправился в Вриндаван, и там он сел и начал медитировать очень глубоко, сконцентрированно думать о Шримати Радхарани. И когда гопи нашли его, они удивились, потому что внешне вроде все было то же самое. У Кришны также было павлинье перо. Он также был одет в те же золотистые одежды. У него была флейта, но цвет его тела был золотым, а не темный. И Радхарани поняла, что Кришна так думал о ней сконцентрированно, что он полностью погрузился в мысли о ней и перенял цвет ее тела, стал золотистым. Тогда Радхарани дотронулась до Кришны, и он пришел в себя, он опять стал темного цвета. И когда он вернулся в чувства, во внешние чувства, он понял с удивлением, что то счастье, которое он испытал, погрузившись в настроение Шримати Радхарани, он никогда ранее не чувствовал. Хотя веды говорят, что он Сат-Чит-Ананда, воплощение знаний вечности блаженства, что он воплощение всех рас, всех трансцендентных вкусов, всего счастья. Кришна с удивлением обнаружил, что когда он погрузился в мысли о Шримати Радхарани, в ее настроение, он испытал то счастье, которого никогда ранее не испытывал. Хотя, в принципе, он источник всего счастья. Воплощение всей радости. И тогда Кришна понял, что есть в преме Радхарани что-то особенное, которое позволяет ей испытывать особое счастье. И тогда он тоже захотел почувствовать эту любовь, которую испытывает к нему Шримати Радхарани. И в Имлитале он дал обет, что в Кали-йогу он придет как Шри Чайтанья Махапрабху, то есть тот же самый Кришна, но только украшенный цветом телом и настроениями Шримати Радхарани. И где же это произошло? Именно в Имлитале. То есть это то место, где провозглашается громко слава любви Шримати Радхарани, о том, насколько несравненна и особенная любовь Шримати Радхарани. Гурудев Шрила Бхактивиданта Нараяна Гасаи Махарадж объяснял, что мы стараемся быть рупанугами. Кто такие рупануги? Рупануги — это те, кто следует по стопам Рупы Госвами. В чем проявляется это следование? Есть три вида гопи — Татастха, Випакша и Свапакша. Татастха — это гопа, которая нейтральна. Татастха означает берег, то есть нейтральное положение. Татастха — это, например, Лалита и Вишакха, потому что они принимают то сторону Кришны, то сторону Шримати Радхарани. То есть они как бы меняют свою позицию на стороне и Кришны, и Шримати Радхарани. То есть нейтральная потом позиция. Есть гопи Випакша, то есть которые противники Шримати Радхарани. Это Чандравали. Они всегда на стороне Кришны. Они никогда не на стороне Шримати Радхарани. Но есть особая группа, которая называется Свапакша, то есть как бы своя собственная Свапакша, Пакша-группа. Своя собственная группа Шримати Радхарани. И они всегда на стороне Шримати Радхарани, не Кришны. И вот мы хотим обрести такое же настроение, быть всегда на стороне Шримати Радхарани. И чего же хотят Свапакша Гопи? Чего хочет Рупа Манджари и другие Свапакша Гопи? Они не хотят, чтобы Радхарани думала о Кришне. Почему их Радхарани, наши Радхарани, должны думать о Кришне? Пусть Кришна думает о ней. И вот в Имлитале это и произошло. Кришна думал о Шримати Радхарани и так глубоко, что погрузился в ее настроение и принял цвет ее тела. Поэтому, как мы ранее обсуждали, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа, устанавливая принцип рупануги, устанавливал божества светлого цвета. В наших храмах мы видим, что Кришна тоже не темный, он светлый. Все божества светлые. Почему? Потому что сама Шримати Радхарани светлая. Кришна светлый, потому что он думает о Шримати Радхарани. Махапрабху светлый, потому что это сам Кришна, который перенимает цвет тела Шримати Радхарани и ее настроение. То есть все наши божества устанавливают славу Шримати Радхарани и ее несравненной любви. Поэтому Имлитала — это очень важное место для нас, для гауди-вайшнавов, где провозглашается принцип рупануги, то есть того, что мы всегда на стороне Шримати Радхарани. No sound. Gurudev, no sound. Now we can meet, you know, there are some Russian devotees, they are doing parikrama, like this Sundar Gopal, Brinda Devi, Damodar, and then? Radharaman Maharaj. So, now they are doing parikrama, okay? Now, what they are realizing here, and what they are listening, Harikatha. So, Sundar Gopal also telling something, Brinda Devi also telling Russian language something. You can tell to everybody. Есть удачливые души, такие как Сундар Гопал, Бринда, Дамодар Прабху, Радхараман Прабху.
они с Гурудевом совершают парикраму во Вриндаване физически. И по просьбе, по указанию Гурудева, они сейчас немножко расскажут из того, что они осознали и запомнили из той харикатхи, которая сейчас идет. Гопал Прабу немного расскажет, и Вриндадиди на русском, естественно. Окей, хорошо. На Сундар Гопал. Окей, Вриндада Витальевна. Хари Кришна, дорогие преданные братья и сестры, все мои поклоны, очень рада вас всех видеть, наконец-таки, целая неделя прошла, мы не видим, сейчас я по традиции немножечко помолюсь, ну, потому что вы знаете, у меня не очень квалифицированная личность, но, может быть, по милости Гурудева, что-то в моей пустой голове появится, и я смогу что-то рассказать. Но это только если по милости Гурудева. Поэтому немножечко придется потерпеть. Ом Агьяна Тимиранда Сьям Джананджана Шалакая Чешу Митану Мата Смайши Гурове Намаха Нама Ом Вишнупада Гора Паштхая Бутта Леша Шиман Бхактивиданта Шитара Госвами Тимимане Нама Ом Вишнупада Радика Приятмане Шишман Бхактивиданта Нарайна Тимимане Гандрия Мая Грахатина Падичай Сундарая Тасмай Махабхим Расадрадай Читани Чиндрая Намо Намасты Тапта Канчина Луран Бирадорин Гаранишвари Шабхан Сабдай Пранаман Харитвие Твоя Васми Наджами Твоя Вина Вививей Гуртвам Нараман Чаранай Цикам Хари Кришна. Вот, на меня зашло озарение. Сейчас, по милости Гуру, Гуру Варги, всех вайшнавов, Кришны, мы совершаем Раджа Мандала Парикрама. Многие из вас уже были на этой парикраме и знают, какое это сладостное время картика, месяц картика, Раджа Мандала Парикрама. Мне вчера очень понравилось, на утренней катхе Рамачандра Прабху сказал, что на самом деле парикрама — это только повод, чтобы собрать нас всем вместе. На самом деле, у кого-то микрофон включен, но Радха Дяди у вас, по-моему, перебивается, не слышно. Да. Все? Да, вроде все. На самом деле, Гурудев нашел такой замечательный повод собрать нас здесь, и чтобы мы все вместе слушали катху. Вот. И нет, не в зуме, а мы все, чтобы все вместе слушали катху, потому что это очень важно. И сейчас проходит у нас месяц картика. Чем он особен? Он особен тем, что это месяц Шримати Радхарани. Она главенствующее божество этого месяца. И также в месяц Картика произошло очень много сладостных лил, такие как Дамодара лила. И как бы мы каждый день воспеваем Дамодараштику, но в этой Дамодараштике говорится про Ешода Дамодара. Да? Кстати, Врата Муни воспевает, начиная с Дасья Раса, и потом у него проявляются уже другие бабы. Но есть еще Радха Дамодар. Радха Дамодар — это немножко другая лила, это как это вчера Мадхава Махарадж рассказывал об этом, что однажды Кришна и Радхарани сидели молча, смотрели на, друг на друга, но их взгляд выражал всю полноту их любви. И тогда рядом сидели Сакхи, и они связали Питамбару Кришны и Сари Радхарани. И, то есть Дамодар — это тот, кто связан веревкой. То есть Ешода Дамодар — это тот, кто связан веревкой любви, а Радха Дамодар — это они связаны между собой своей любовью. И Сакхи им в этом помогают, потому что Сакхи их связали, то есть это олицетворение того, что Сакхи во всем им помогают, и также помогают им в их любви. И слава Раджа Мандала Парикрамы, вообще Раджа Мандала, она безгранична, и ее невозможно вообще описать. И даже однажды Ананта Дев, Ананта Шеш, на котором покоятся все вселенные, он пришел к Вишну и сказал: «О Господь, я знаю, что по Твоей милости я могу попасть во Враджа Мандалу, и тогда моя жизнь как бы окончится успешно». Но Вишну сказал: «На самом деле Враджа Мандала, Вриндаван — это очень только удачливые души могут туда попасть. На самом деле, даже я туда не могу попасть. Даже Лакшми Деви, которая всем дает благословение, у нее всегда на всех мурти поднята правая рука, она раздает благословение, даже она не может попасть во Вриндаван. И она стоит в Вриндаване,
со сложными руками и молится о том, чтобы попасть в Вриндаван, потому что когда она услышала только катху о Кришне, она сразу не привлеклась, оставила своего единственного мужа Нараяну и теперь пытается попасть в Вриндаван. Наши вайшнавы говорят, что она до сих пор стоит там и совершает садхану. Гопалчампу говорится, что во Вриндаване каждая пылинка, она может проявить миллионы планет Вайкунт, что каждая пылинка является камнем Чинтамани. Каждый шаг, он как танец, каждое слово, как песня. Это совершенно необычная земля. Здесь Кришна проявил очень-очень много своих сладостных игр. И здесь Кришна больше всего был счастлив, удовлетворен, потому что здесь Йога Майя его покрывает, он забывает, что он Верховный Господь, и он проявляет множество разных игр. Такой Господь, который одним взглядом может проявить миллионы вселенных. Господь, которого боится сам страх, он в страхе бежит от мамы и боится ее палочки, которой она на него замахивается из-за того, что он разбил горшок с маслом. Вот. Сейчас вайшнавы проливают у нас действительно прям просто потоки нектара Харикатхи. Дорогие друзья, все у нас транслируется, у нас вся Харикатха транслируется на Фейсбуке, в группе Рупа Санатана Гаудия Матх. Поэтому, пожалуйста, мы оповещаем всегда, когда начинается катха, подключайтесь, русский перевод, шикарный русский перевод от Ралакши Диди, и вы также будете участвовать с нами в Авраджи Мандала Парикрама. Я уверена, что многие так слушают, поэтому если вы что-то услышите второй раз, реклама, если вы услышите что-то второй раз, не обижайтесь, потому что я могу повторить только то, что говорят вайшнавы. Вот. Такие великие личности, как Брама, такие великие личности, как Шива, они принимают форму гор для того, чтобы попасть во Вриндаван, чтобы наблюдать сладостные игры. Когда Дурбаса Муни пришел сюда во Вриндаван, он увидел Кришну, он также был очарован. Мне очень нравится эта лила, вот ее тоже недавно наши вайшнавы рассказывали, даже показывали, кстати, если кто-то смотрел эфир, Мама Махарадж прямо на нашем Гурудеве наглядно показывал эту лилу, что Кришна, когда боролись со Шридамом, и Шридам его победил, и так получилось, что он его как бы завалил на спину, и говорит, я тебя победил. А Кришна говорит, нет, я тебя победил, потому что мой нос смотрит вверх, а твой смотрит вниз. И это все наблюдал Дурбаса Муни. И тогда у него, он увидел, какой красивый мальчик, у него в сердце родилось желание узнать его поближе. И тогда Кришна, поняв это желание его внутреннее сердце, он к нему побежал, запрыгнул к нему на колени и говорит, баба, баба, ты же все видел, ты же свидетель, скажи, кто из нас прав, кто победитель, я или Шридам? А Дурбаса Муни, он просто остолбенел, и поэтому Кришна его начал дергать за бороду, баба, ты что, не мой, скажи хоть слово. Вот, то есть такие великие личности, они просто поражаются всему, что происходит в Вриндаване. Также Нарада Муни, он также присутствует в Вриндаване, и также ему пришлось принять тоже форму Гопи, он как Нарадия Гопи присутствует в Вриндаване. И также вы знаете, что Гопешвара Махадев также есть у нас в Вриндаване. Шива очень сильно хотел, это тоже очень хорошая история, ее все тоже наверняка знают, как Шива пытался попасть на танец расы, но у него ничего не вышло, и теперь он охраняет как бы вход в танец расы. Раджа Мандала, здесь столько замечательных мест, и все эти места необычные. Например, Манаси Ганга, это ее проявил из своего ума Кришна. Говардхан – это самый лучший слуга Кришны, одновременно это также является сам Кришна. Как вы помните, когда Говардхан принимал все подношения, он очень сильно был похож на Кришну, потому что на самом деле также сам Кришна, он является и садаком, и самим, ну и как бы и сам Бхагаван также. Здесь каждое деревья – это садаки, совершающие свою садану здесь. Также вы знаете, что на берегу Радхакунды, например, там стоят пять пандавов, совершают также свой баджан. И можно много говорить о славе Раджа Мандала Парикрамы, но я хочу рассказать еще о тех местах, которые мы сегодня посещали. Мы уже посетили, на самом деле, очень много мест.
Вот. Но я именно вот о сегодняшнем хотела бы рассказать. Первое место, которое мы посетили, это были самадхи Прабхупананды Сарасвати. Вот. Он является дядей Гопалы Бхатта Госвами. Когда Чайтанья Махапрабху путешествовал по Южной Индии, он остановился в доме у одного преданного. Это как раз и были родители Гопалы Бхатта Госвами. Прабхупананда Сарасвати, он очень возвышенный вайшнав, и он до этого они всей семьей они поклонялись Лакшми Нарайне. Но когда Чайтанья Махапрабху рассказал славу Кришны, когда он сказал, что если вот вы поклоняетесь Лакшми, она брахмани, она из брахманической семьи, а мой Кришна, он всего лишь пастушок. Но почему тогда Лакшми оставляет Нарайну и хочет, пытается каким-то образом служить Кришне? Вот, и тогда настроение поменялось у Прабхупананды Сарасвати, и он понял всю славу, у него в сердце проявилось все, слава Кришне, слава Радхарани, и он написал одно замечательное писание, Рада Раса Суданитхи, вот, там описываются различные бабы Радхарани. И, кстати, он также является дикша-гуру Гопалы Бхатта Госвами. Вот сегодня мы посещали его самадхи. Также там, в том месте, совершал свой баджан Дилвамандал Такур. Вы помните наверняка тоже этого замечательного преданного. Он был из брахманической семьи, но затем каким-то образом он привлекся проституткой. Ну, женщина легкого поведения, вот так, исправим немножко, вот, ее звали Чинтамани, несмотря на свою профессию, она была преданной Господа, и тогда Вилламан был такой, он, несмотря на все, вообще, несмотря ни на какие препятствия, он пытался к ней попасть, и так получилось, и, насколько я помню, сегодня об этом не говорили, но до этого об этом говорили, что у него ушел отец, и там были какие-то подношения, ну, чтобы сделать шрадху, и он шел сильный дождь, и он настолько хотел увидеть Чинтамани, что он взял все эти подношения, засунул себе там куда-то под рубаху, в этот ливень двинулся к ней, а дорога к ней лежала через реку, и он видит, темно было, и он видит, плывет бревно, и он схватился за это бревно, а на самом деле это был труп, вот, и он на этом трупе переплыл реку, настолько у него было сильное желание. Затем он начал стучать в ворота, никто ему не открывал, и он видит, висит веревка, он пытался за нее схватиться, а это оказалась змея. И в конечном итоге, когда он добрался до Чинтамани, она его отвергла и сказала, если бы ты с такой решительностью служил Кришне, тогда бы твоя жизнь как бы закончилась успешно. И тогда он все осознал. У него пробудилось желание пойти во Вриндаван и служить Кришне. И он отправился во Вриндаван. И он остановился у какого-то колодца попить водички. И здесь вышла девушка за водой, которая недавно вышла замуж. Молодая, красивая. Вот. И он ей привлекся. И когда она набрала воды и пошла домой, он пошел за ней. Вот. Она вошла в дом своего мужа, а он туда постучал и говорит, ты можешь дать мне две шпильки из своих волос? И тогда он взял эти шпильки и выколол себе глаза, чтобы не привлекаться вот этим материальным миром. И он, ну, получается, естественно, без глаз он ослеп. А ему нужно как-то двигаться дальше в Вриндаван. Вот. И он пытался найти дорогу, и здесь маленький мальчик пришел и говорит, баба, ты отправляешься в Вриндаван? Я тоже туда иду, давай вместе пойдем. Он взял его за руку, и когда он взял его за руку, у него, из него начали просто изливаться различные стихотворения, прославляющие Раду и Кришну. Вот, и всю дорогу, пока он держал его за руку, он прославлял Раду и Кришну в красивейших просто стихотворных формах. Вот. И они достигли Вриндавана необычайно быстро. И тогда Вилламандала Такур, он понял, что это необычный мальчик, что это сам Кришна. И он очень хотел получить его даршу. И тогда
Кришна... А, нет, не так. Он, несмотря на то, что он был слепой, он получил даршан, он получил даршан в сердце. И сегодня нам вайшнавы говорили о том, что на самом деле даршан мы получаем не глазами, то есть неважно, есть у нас материальные глаза или нету, даршан мы получаем внутри сердца. Вот, то есть несмотря на то, что он был слепой, он смог получить даршан. И Кришна, и также, насколько я помню, Радхарани тоже даровала свой даршан. Вот такое вот замечательное место мы сегодня посетили. Следующее место было на скале Гад. Тоже все прекрасно знают эту замечательную лилу, когда Кришна танцует на головах змея Кали. И наш Гурудев тоже сегодня давал прекраснейшую, просто сладчайшую катху на этом месте. И Кришна, он лучший из танцоров. Шива, когда танцует свой танец и разрушается вселенные, это очень-очень прекрасное зрелище, но Кришна, он танцует еще намного лучше, чем Шива. И однажды был какой-то праздник во Вриндаване, и Баладжи остался дома помогать каким-то образом родителям, и Кришна пошел пасти коров один. А до этого его друзья ушли пасти коров, и они зашли в одну заводь, у Ямуны была заводь, где жил змей Кали. Змей Кали отравил там всю воду, и Гурудев говорит, даже птички, когда пролетали мимо, они замертво падали. Там был даже воздух отравленный. Но там стояло одно дерево, которое было... Там все было мертвое, но дерево это стояло, и ему было как бы нипочем яд Кали. Почему? Ну, тоже Гурудев рассказывал, что до этого, кстати, Югу там была одна лила, когда демоны и полубоги, они боролись, и когда вот эта Амрита появилась, когда там пахтали этот океан и так далее и тому подобное, когда Гаруда нес Амриту, одна капля упала в это место и попала на это дерево, и оно поэтому стало бессмертным, и поэтому яд Кали не смог на него никаким образом подействовать. Вот. И друзья и телята, попив этой воды, они упали замертво. И Кришна приходит и смотрит всю эту картину и не понимает, что происходит. И тогда, ну, он сначала не понимал, но потом он, конечно же, понял, что это змей Кали. А в этой заводе, в этой таком озерце, в глубине там была пещера, в которой жил как раз-таки Кали. У Кали были жены, это его спасло в будущем, жены, они были преданные Господа Кришны, вот, и они ему часто рассказывали о славе Кришны, то есть у них Гурудев сегодня, вот, удивительная вещь, кстати, до этого я это не слышала, Гурудев сказал, что у него уже было посажено семя некоторое, потому что ему постоянно говорили катху, но не было почвы, чтобы оно проявилось, чтобы эта лиана проросла, вот, и... Кришна, когда увидел эту картину, там было желтое дерево, о котором мы говорили с вами ранее, на которое попала капля Амриты. Кришна забрался на это дерево и прыгнул в эту заводь, в Ямуну. Вот. И так как у нас Кришна, это же Атмарам, это вообще повелитель всей вселенной, там произошел такой большой как бы взрыв, и Кали от этого проснулся, и он... пришел и смотрит, что же происходит. И видит Кришна, и это его очень сильно разозлило. И он начал... А от этого шума также в Раджавасе все прибежали. Они сразу начали... Потому что до этого уже демоны приходили, и они всегда были как бы на чеку. И, ну, как бы, если что там. Вот. И поэтому они сразу прибежали, а Кришна уже туда прыгнул. И Кали, он пытался схватить Кришну. В Раджавасе все смотрели на это, с берега. И в чем отличие в Раджавасе, например, от тех, кто живет в Двараке? Когда Кришна пошел в пещеру сражаться с медведем, и он не возвращался 27 дней, никто не пошел его спасать. Все понимали, что это Господь, ну и что он там все как-то разрулит. А здесь у Раджавасе настолько сильна любовь к Кришне, они готовы были броситься туда на змея Кали и спасать Кришну. Потому что для усиления их бхавы, и чтобы потом показать свой героический образ, Кришна сделал так, что Кали его обвил. Вот. И таким образом Кришна стоял обвитый змеем Кали. Мама Яшода уже в обморок упала, Нанда Махарадж уже пытается бежать в Ямуну, его все держат.
Вот. А Кришна, Кришна видит, насколько Враджаваси его любит, как это сильно проявляется. Гопи прибежали тоже все в панике, видя всю эту картину. И затем Кришна высвободился, и змей Кали пытался, у него было тысячи голов, и он пытался его укусить. И вот в этот момент начался прекрасный танец Кришны. Он, уворачиваясь от голов Кали, начал прекрасно танцевать. Он так крутился, прыгал. Это было необычайное зрелище. Ну, мы знаем, что он товаром лучший из танцоров. Вот. И все на него смотрели. И пока он танцевал, его стопы становились настолько тяжелые, что змею Кали это приносило невыносимую боль. И уже у него он начал извергать кровь из себя. И он уже был на грани смерти. И до этого его жены, до этого его жены, они думали, самое лучшее для Кали будет оставить тело, потому что он не преданный. Но потом, когда они увидели, что он изрыгает кровь, и уже он осознал свою ошибку и пытается просить прощения, они сами вышли, взмолились Кришне и начали воспевать ему стути различные. И тогда Кришна, он простил змея Кали. И у змея Кали, у него на голове остались следы Кришны. И поэтому Кришна ему сказал, ты уходи отсюда. Он говорит, ну как же меня Гаруда поймает и съест? Вот, он говорит, Гаруда тебя не тронет, потому что у тебя на голове следы от моих лотосных стоп. И многие задаются вопросом, как так? Кали, он был демоном, как же так он получил на свою... Как он добился такого положения, чтобы Кришна своими лотосными стопами его коснулся? Но там тоже есть история, что в прошлом... Значит, Кали, змей Кали, это был один садок. И был еще у него один знакомый садок. И у одного садок был Баджан Кутир. Вот, и он на какое-то время ушел совершать паломничество. И в это время другой садок занял его Баджан Кутир. Ну и в конечном итоге у них произошел конфликт, когда первый вернулся. И один проклял своего как бы соперника и сказал... ты будешь вороной, а второй проклял его и сказал, ты будешь змеей. Вот. И так как они были саду, несмотря на то, что такая лила произошла, они были саду, и мы всегда знаем, что проклятие саду, оно в конечном счете как бы проявляется как благословение. И первый стал вороной в играх Рамачандры, а второй стал змеем Кали в играх Кришны. Вот, но я, по ходу дела, немножко затянула, и мне пора завязывать, потому что здесь у нас еще и замечательный Сундар Гопал наш, который сейчас продолжит славу Враджа Мандала Парикримы. Ванчик Алпатьящик, и почти не буду чай подставить. Человек, девушка, вон, Махарадж. Вот, Приманадзе, Хари Хари Бол. Очень рада вас всех видеть. Вау. Now, last you can tell, little bit tell, next time, no? You can, they have no holiday yet, they are, no. So I think they are not over time, time is over. No, today is Sunday, holiday. Sunday, no problem. Yeah. 5 minutes, I can. Okay. Sure. Дорогие друзья, Коин, еще 5 минут вашего драгоценного времени. Рад вас всех видеть. Помогаем зверам из Яга, надо насылать этих шелумитами. Посмотри, что любит муравей муха, на мол, еще подай гору, читаем предыдущий шимадов, всегда не читаться. Ванчик Алпрубища, и по тем дубаев, чья по тем напал на гору, на гору муха, на мол, муха, да, и Кришна прием, да, и Кришна, и Кришна читай, на гору пиши муха. И Кришна Карлуси, по тем напал, живет, по тем гору, пиши муха, рады канту на мостате, по тем канчу на гору, и рады, и лёны, шли, пиши муха, мастерей, по нам, и хрилей. Шри Кришна читаем. Помните, на душе Адвайта, это хорошо, это было бы. Харея Кришна, Харея Кришна, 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 Харея, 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 Рам, Рам, Рам. Прежде всего, предлагаем смиренные поклоны на Матикшах Гуру, Мишнападшу, Шри Шимаду, Шидарсу и Махараджу, всей нашей Рупану Гуру Варги, всем братьям и сестрам, собравшимся сегодня слушать Харикатху. И буквально пару слов.
всегда хочу, меня все время вдохновляют, отлично, вдохновляют практические моменты, саданы, да, то есть как обрести драгоценный дар, который парампар нам хочет, да, передать. Кришна хочет подарок для нас сделать, вот через парампар, через Гурудеву, как его раскрыть, да, как его распаковать в своем сердце. И Кришна Бхактаватса, да, мы знаем, что он очень любит своих преданных. Именно поэтому вот он проявляет свои лилы здесь, в материальном мире. Именно поэтому он вдохновляет вайшнавов, чтобы они вдохновляли нас проводить месяц картик. Поэтому супер важный месяц. И вот при правильной настройке дает очень много духовного, как бы зарядить батарейки можно на целый год. И даже если вы находитесь не в Хаме, а находитесь в России, например, в других странах. Вот. И вообще ачарьи наши говорят, что 3П никогда не должны останавливаться. 3П, да, первое П – это парикрама, никогда не должно останавливаться. Второе П – это печать, литература, бхакти. И третье П – это проповедь, да, то есть вот шичитание Манавиштам, да, сокращение желания пробудить именно об этом, чтобы парикрама никогда не останавливалась, да. И даже если мы не можем в них участвовать, то в сердце мы как бы их проводим. Как это можно сделать? Можно, вот есть расписание, да, в чате. Можем еще раз скинуть, я еще раз скину, можно здесь книжку «Раджа Мандала Парикрама» и просто проснуться с утра, проходить все места, да, с вайшнавами. И, да, и смотреть, конечно, лайв. Конечно, лайв, хочу сказать, что в этом году уникальная ситуация, как бы святых больше, чем участников, да, поэтому общая атмосфера очень святая, так скажем. И вот эту общую атмосферу очень легко получить даже через лайв. Хорошо иметь тетрадку, ручку, записывать тоже. И, потому что очень, ну, очень классный катха, очень классный перевод. Уверен, получите огромное счастье от того, что просто вот посмотрите лайв и трансляции. И также пишите, если что-то не так, да, что-то улучшить, звук там, или видео, что-то поправить, не стесняйтесь, пишите, будете подстраиваться, попробовать сделать для вас лучше. Вот, еще что хотел сказать, да, вот мне понравилось буквально, что Гурудев говорил о том, что там, он рассказывал вчера очень много лила гадхи, и одну важную вещь сказал, что вот мама Ишода, когда Кришна связывал, два пальца не хватало, да, один из них молитва, другой – это наши усилия, чешка, да, наши усилия в практике. Тогда, если есть молитва, есть усилия, то все вот это многообразие лил, оно раскрывается в сердце. И Гурудев говорит, что вот пример другой период, ему понравился чешка, да, усилия. Один садху спросил Шалдатарани Сай Махарадж, говорит, я уже сколько там, уже сколько лет занимаюсь практикой, ничего не получается. А вот Друг Махарадж за полгода он достиг совершенства, получил Даршан Господа. И спрашивают, почему? И тогда Шалдатарани Сай Махарадж ему рассказал о том, как Друг он совершал практику, да, что он сначала, во-первых, с твердой уверенностью, Нарада его говорит, духовный учитель его говорит, говорит, да не иди ты, ты маленький, еще потом, позже будешь практиковать. Говорит, нет, я буду, я стремлюсь к Богу. Потом он совершает духовную практику, да, погружается, повторяет, он говорит, ты вас убивает. Он настолько погружается туда, что он перестает есть, перестает пить, перестает дышать в конце концов. И Гурудев пример приводит в том, что наша практика должна быть как струйка меда. Мед начинаем лить, если качественный, то она не прерывается никогда. Также и наше погружение, да, в, как бы, в духовную реальность, оно должно обладать таким качеством. Насколько мы научились так делать, настолько мы и прогрессируем в бхакти. Основное послание Гурудева было. И поэтому вот для этого у нас куча инструментов. У нас есть харикатха, у нас есть харинам, у нас есть там дома божества, у нас есть туласи, у нас есть вот там просад, даже тоже предлагаем, просад почитаем. Так или иначе, добиваем состояние, чтобы мы были в как бы, состоянии непрерывного, да, погружения в памятование Господа. Потому что Джаядхар, как он только говорит, самое главное в духовной практике всегда помнить о Кришне, когда не забывать. Все остальные правила предписания вытекают из этого. Поэтому если мы как-то вот, ну, из разума просто свою жизнь строим, как мне лучше всегда чувствовать Кришну, да, что он меня, что я его люблю, как делиться своим чувством, да, всегда помнить о нем, да, всегда слушать харикатху, всегда служить просто преданным хари, вайшнавам, то это залог нашего как бы, успешного, да, продвижения в бхакти, чтобы это, тогда это у нас идет, когда форма ума спускается глубже, становится частью нас самих, да, нашего эго, истинное эго как бы, проявляется. Вот. И вот буквально несколько вещей, которые очень благоприятно в практике делать, да, давайте скажу, что лучше не делать, да, сначала буквально, ну, там есть правила написания, но говорится, избавься от амиш. Амиш то, что все, больше всего любишь. Любишь брать взятки, не бери. Любишь там еще что-то, не делай. Вот. В общем,
постараться взять какой-то обет на себя, от чего-то отказаться, да, то, что любишь, и посвятить себя Господу, сказать: Господь, для тебя. Тогда освобождается ресурс духовной энергии, чтобы погрузиться во что-то позитивное. Вот. А что, во что позитивное можно погрузиться? Например, Кришна — это вместе Дамодар, да? И в Харипактиласе говорится, что Кришна, он очень любит, когда он предлагает фитильки. Да, лучше всего ноги. Берем, предлагаем фитильки. И затем мы, в Харипактиласе тоже говорится, утреннее моление в святом месте. Да, ну это ладно, второстепенно. Короче, фитильки и Дамодараштака. Да, вот каждый день своей практикой можно взять песню Дамодараштаку. Причем лучше всего стараться немножко, как бы, ну, слова можно в книжке писать карандашиком, да, чтобы петь и смысл понимать, чтобы это все, как бы, ну, переживать, потому что бхакти — это чувство, важно переживать. И, конечно, еще два бхаджана, которые обычно поют, это Навами Нандананда и Рада Крипака Дакша. Вот, и Шилтнарайка Самахараша прямо обещает: если вы это будете петь каждый день, то вы точно обретете бхакти, Кришна прему обретете. Вот, поэтому такое мощное благословение, вот, третий бхаджан, да, и фитильки. Это самая основа нашей браты, нашего обета в картику. Вот. Ну и почитать предписаний, но вот это, мне кажется, самое главное. Конечно, харикатха, да, которую сейчас вайшнавы наши дают нон-стоп, можно сказать. В общем, на этом я заканчиваю. Спасибо вам, дорогие друзья. Ванчикал, Торбичек, Репетин, Горчек, Вайшнавы. И Гуру. Hare Krishna. There are so many person listening here. Hari Bol. Hare Krishna, Gurudev. Oh, Krishna Kamini. Yes, Gurudev. Where are you? I'm here. Huh? I'm here. Ah, okay. You can tell today you are listening so many harikatha. Yeah? So, yeah. So many harikatha. So, next time also, yeah? They are also speaking so many harikatha next time. Okay? Next time, if you have any holiday between, if you have a holiday, tomorrow, no holiday, yeah? No, work day. So tomorrow is the Monday. Okay, next Saturday and Sunday, you are also listening Harikatha, okay? I also gave Harikatha, Sundar Gopal, and what is your name? Brinda. Yeah, they also gave Harikatha. Yeah? And you also try telling something. Krishna Gamini, Harikatha. Okay? So, okay. You can, if anybody question? Послушали очень много Харикатхи. На следующей неделе продолжим. На следующей неделе также Гурудев Дас, Катхос, Наркопал, Прабху, Бринда Деви Даси. В субботу, воскресенье. Если есть вопросы, можно задавать. Okay. Есть вопросы? So, нету? Okay, Amal Krishna Prabhu ki jai. Krishna Dar, all devotees ji ki. You know Krishna Dar, who is the Krishna Dar? Telling her name. Who is the Krishna Dar? Top Krishna Dar, скажите, пожалуйста, по имени. Anupama. And Damodar. Anupama Damodar. And what is that? Oh, Нила Камалини Матаджи. Нила Камалини. Or another devotees? Говинда Валабха. Иди сюда. Говинда Валабха. Окей. Вас как зовут? Александр. Александр.
Александр. Окей. Окей. Бенни Стил. А? Тарун Кришна. Тарун Кришна Прабху, е? Тарун Кришна. Е. Окей. Окей. Everybody Pasiva, okay? Thank you. Pasiva. Hare Krishna. Dandavat. Yeah. Okay. Ananayamani Manjari Ki. Jai. And Lalita Sundari Masko. Madhumangal Prabhu Ki. Jai. Dandavat. Damodari Harshwa. Damodari. Every time try listening Harikatha, okay? Every Saturday, Sunday, you try listening Harikatha. Дамодари, старайтесь каждые выходные слушать Харикатху. Окей. And Mani Manjari Ki Jai. Amal Krishna Das Ki Amal. Are okay, Amal? Masko, okay? Amal Krishna. Hare Krishna, Dhandavat Maharaj Ji. Everything okay? Harshwa? Я включил, есть звук? Да, есть. Вот, Dhandavat, Gurudev. Everything okay? Your work going nice? Yeah, of course. Okay. Bhanu Dulari Prabhu Ki Jai, Vrindavan Chandra Ki Jai, and Vrindavan Lilavati Ki Jai, Anuradha Dasi Ki Jai. And Anadi Krishna Jai, and Hemangi Ki Jai, Indulekha, and Uithi Uladini Sakti Didi Ki Jai, Nagari Dasi Ki Jai. Indulekha, who is the with you? Indulekha? Dainitki Prabhu. Huh? Dainitki Prabhu. Oh, Dayanidhi Prabhu. Another Prabhu? Bandulari, куда ты идёт? Yugala Kishwar Prabhu. Куда ты идёт? Yugala Kishwar Prabhu Ki Jai. And another? Indumati. Indumati Maharani Ki Jai. Indumukhi Jai. Indumukhi Ki Jai. Maharaj. Okay, Pasiva. Okay, Ladini Sakti Ki Jai. Krishna. Narayani Balram Ki Jai. Indurani Ki Jai. Iswarapuri Indulekha Ki Jai. Radharaman Ki Jai. Sanadana Prabhu Ki Jai. Iswarapuri, you are okay? Iswarapuri, Harsha. Yes, okay, Maharaj. Okay. And Indurani, Harsha, Indurani, okay? Vrindavana Chandra, Sachi Sutta, Harsha, Hemangi, yes, Sachi Sutta, yes, Antipulasa Sankalpa Pratikulasa Vibarjanam. Yes. Аденя, у тебя микрофон все перебивает. Выключи, пожалуйста. Ясадананда, Аннапурна, Харшо. Был. Аннапурна, Ясадананда. You are okay? Krishna. Okay. Okay, you are? Tripti Didi Ki Jai, Balaram Krishna Priya, Shyam Sundar Radha Rani Ki Jai. Jai. Krishna Das Prabhu Ki Jai. Jai. And Asim Krishna Prabhu Ki Jai. Jai. Jadav and Sundar Gopal Ki Jai. Jai. What is this name? Lakshmi. Lakshmi Didi Ki Jai. Jai. And Annapurna, Ananda Pradayini Ki Jai. iPhone. Okay, everybody, Pasiva.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hari Gaur, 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 Adhini Shakti, Adhini Shakti, with you, devotees, with you, yeah. Achyuta Nanda, that. Achyuta. Yes, Achyutananda. Achyutananda, okay, Pasiva. Pasiva. And Shyam Das, of course, yeah. Shyam Das, Shyam. Shyam Das, okay, yes. Ashra. Yeah, and okay, Achilles Pasiva. Prabhu. So, Achilles, come in. Oh, Achilles. Achilles Prabhu. Yes, yes, Achilles. Okay. And you. Yes, yes, Paklani Gurudev. Gurudev. Oh, Achilles Prabhu ki, Jai. Jai. Okay, Pasiva. Okay, thank you. Hare Krishna. Okay. Chalo Gurudev ki jai. Prabhupad ki jai. Naina Manjari. Damodar Krishnadar. Is that your mummy? No. Okay, Gaur Premanande, Hari Hari. Hari Bol. Okay, come here. Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Srila Gurudeva. Hari Krishna, всем поклоны преданные. Вадиня, откройте мне домофон, пожалуйста. Джай Гурудев! Дандавати пранам Гурудев! Джай Гурудев! Джай Гурудев! Джай Гурудев! Джай Гурудев! Джай Гурудев! Окей, спасибо. Can stop, окей? Хари Кришна, всем хорошего дня, все кадры ловили. Спасибо. Хари Бол. Хари Бол.